Стиль життя, філософія. Хтось скаже, що це пусті слова, а хтось, що це неможливо. Та й справді, що означає бути філософом? Що робить людину людиною? Пошуки Сократа й досі є актуальними. В кожному з нас важливо знайти саме ту людину. Людину добру, вільну, мислячу. Адже наші роздуми – це початок наших дій. Сейчас много говорят о времени. Говорят, время у нас в дефиците. Говорят, это самый скоропортящийся продукт. Но что, если изменить точку отсчета? Не быть потребителем. Отдавать лучшее, что есть в нас самих. Пусть эти шаги будут казаться маленькими внешне. Доброта – это внутренний выбор. Мы подтверждаем его действиями, глубокими переживаниями жизни, радостью каждого дня. Что могут изменить глобальные события? Мир всегда будет непостоянным. Что может изменить чистое сердце? Видение мира. И это лучшее время, чтобы быть счастливым. Бути філософом означає любити мудрість. Філософи кажуть, кожна людина має прагнути до мудрості. Мудрості любові. Любіть. В кожному із нас є ностальгія по вічності. Бути настоящим, несмотря на внешні обстоятельства. Не скривати свої лучші мислі. Видеть подлинну красоту. Жить не ради себя. Отражать любовь в своих поступках, словах и в мыслях. И даже в преградах находить смысл. Мечтать. И не бояться воплощать в жизнь красивые мечты. Любить. И никогда не сдаваться. Щастя – це не присутність або відсутність чогось. Це власний вибір, на який не можуть вплинути обставини. Щастя і відповідальність тісно зв'язані. Все, що присутствує в нашій житті, так или иначе, когда-то було вибрано именно нами. Жизнь каждый день ставит перед нами вопросы. Встречаясь с трудностями, мы можем сдаться, опустить руки, сказать, что устали, а можем двигаться вперед. Именно от того, что мы выбираем, и зависит то, кем мы станем. Быть счастливым означает быть благодарным. Іноді у своїх пошуках ми нагадуємо птахів, які тільки-но навчаються літати. Иногда страдания не позволяют замечать красоту жизни. Останавливаешься и не знаешь, как двигаться дальше. Но если все проблемы на нашем пути воспринимать как задачи, значит решением будут наши усилия. Умение различать тесно связано с умением видеть все таким, какое оно есть. Знать, что и этот урок тебе нужен. Для того, чтобы больше чувствовать, больше сострадать. Непредвзято мы должны относиться и к себе самим. Возможно, сегодня нам что-то не под силу. Большая иллюзия – ожидать от себя невозможного. Но еще большее – верить, что в этом мире есть что-либо невозможное. Неважно, видим мы это или нет, но мы все взаимосвязаны друг с другом. Наши действия – это свет, который важно передать. И от нас зависит, что будет дальше. Мы снова и снова должны делать шаги. Твердость духа, вера и терпение всегда вознаграждаются внутренней победой.
Иногда мы сгущаем краски. Иногда обесцвечиваем то, что для нас важно. Бывает так, что нам трудно понять друг друга, или слова становятся причиной самообмана. Но стоит лишь присмотреться, и мы увидим красоту. Без иллюзий и без фальши. В каждом из нас есть отголосок вечности. Мы все способны на красивые мечты и благородные поступки. Каждый из нас может пробудить в другом подлинность. Это означает и самому ежедневно проявлять красивые качества. Нельзя увидеть то, чего нет в тебе самом. Життя вимагає від нас бути тут і зараз, не погоджуватися з труднощами, а боротися за те, що вважаємо важливим. Обычно под мужеством подразумевают смелость, храбрость, способность преодолевать трудности. Но не менее важными являются ясность ума, чистота сердца, терпение и постоянство. Бывает и так, что самоуверенность принимают за силу. Но любая маска или внешний образ рано или поздно будут разрушены жизненными испытаниями. Настоящая сила должна быть внутри, как внутренний замок, за который стоит сражаться. Его каждый день формирует жизнь, как море шлифует камни. В этом и заключается мужество. Принимать возможность ошибки, учиться у других, но никогда не изменять лучшему, что есть в тебе. Философия – это способ життя. Бути філософом – значить відчувати сокровенну сутність усіх речей і вміти нею жити. Це значить бути відкритим для світу і за простими речами бачити щось більше. И яркою звездой, а в городе том сад, все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы. Одно, как желтый огнегривый лев, другое вол, исполненный очей. Сними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый. А в небе голубом горит одна звезда, она твоя, о ангел мой, она твоя всегда. Кто любит, тот любим, кто светил, тот и свят. Пускай ведет звезда тебя дорогой в дивный сад. Тебя там встретит огнегривый лев и синий вол, исполненный очей. Сними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый.